Привет. Вот опять какая-то произошла беда с моим автомобилем. Загорелась АБС. Короче, звук такой был какой-то. То ли скрежет, то ли посторонний звук в левом заднем колесе. И все загорелось. Ну все, теперь в гараж за ремонтом. Все, мы приехали в гараж. Сейчас будем поднимать машину, снимать колесо. Показывать я это не буду, конечно. Думаю, колесо сможет снять каждый. Поднял я машину. Слышим, да, звук? Прекрасно слышно звук. Сейчас будем смотреть, что там такое с ним случилось. Колесо раскручу до конца. Так, ну вот. Снимаем барабан. Оба-на. Каюк, короче. Смотрите, что. Штанга слетела. Заклинила вот здесь. И походу обломила датчик АБС. Сейчас снимем пружину, расклиним. Так, пружинки все в одно место, в коробочку. Не потерялись. Так, вот она штанга. Где-то еще одна деталь. Вот она еще. Вот она еще одна сломанная, бля. Вот ее раскрошила как. И поэтому АБС не работает. А ее даже загнуло, блядь. Сейчас колодку надо снять. Похоже. Попробую так, не снимая колодки, выпрямить ее, если получится. Походу АБС работать не будет. Она снимается здесь. Ну, это надо датчик АБС-ки покупать, менять, плюс штангу. Да. Вот еще какая-то запчасть там лежит. Там солдатик. О, упала вниз. Сейчас достанем. Блять. Пришлось колодку снять. Вот она. Вот эта вот запчасть, которая соединяет их между собой. А вот это крутится вот так вот. Только мне непонятно, почему она раскрутилась или что с ней произошло. Да, ну она, видишь, раскручена полностью. Может, ее там как-то раскрутило. Я не знаю, в чем дело. Да. Так, надо колодку собрать на место. Что делать? Ехать надо будет за запчастями. Короче, надо купить вот такую штангу. Ставить я ее не буду на место, наверное. Потому что она слетит все равно. Она не на чем ей удерживаться. Она опять вылетит.
Надо было на Витсе ехать. Куда? Сюда? Мгм. Зачем? Ну, на Витсе бы сейчас ездили. А где ты сейчас купил? Разборы-то все закрыты. Вот на разбор ехать там. Интересно. Вообще интересно. Почему так получилось? Ломанулись. А пружинка что сюда? Да пружинка, она вон на механизм. Она, должна. походу, слетела. Похоже. Она вот этот механизм вообще стоит вот здесь. Вот. Получается. Вот так вот. Вот так вот. И вот эта вот штука, она ее должна натягивать. Вот. Когда за ручник дергаешь, она ее должна тянуть. Что-то я не помню, что она вообще свободна. А, нет, нормально. Она ее должна накручивать. И она накручивается, этот механизм, который ручник дергаешь. Вот, короче, такая ерунда. Собрал я ее на место. Поставил. Надо ехать на разбор, покупать эту втулочку. Ну, вот причина заднего хруста. Одна из причин заднего хруста в колесе заднего барабана. Ну все, всем спасибо. Всем пока. Подписывайтесь на наш канал.